готовы. Давайте первая, скажем так, реакция, первооценочка. А вы подписывайтесь, ребята, что такое-то, блядь? А то, знаете ли, розыгрыши не будет, если не будете подписываться. Давайте поактивнее, тоже буду благодарен. Ладно, поехали. Звук. Так. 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 Ты снова куришь, снова слезы на твоих щеках. Опять Лука, ждала спасибо. Меня бухого до 7 утра. А обещал, что я всю жизнь буду любить тебя. Я рэпер, зай мои слова не стоят нихуя. Я подонок, я изменщик, я газлайтер, я абьюзер. Я не нравлюсь твоей маме, ты хуй с ней. Детка, хватит мне. Это уже не рэпер, это какой-то, блять, рокер, нахуй. Гориллос. Кстати, да, реально похоже на трек той самой группы, очень популярной, известной. У них буквально есть такой трек с таким же мотивом, не? Счастье это не для нас. Потом название скажите, сравним. Последняя любовь, пепел на простынях. Бери все мои вещи, выкидывай из окна. Последняя любовь, плачешь, а мне плевать. Ты больше не поверишь никому и никогда. Нихуя себе, припевчик такой нормальный. Ну да. Бля, честно, рок не люблю. Вот кроме Рамштайна. Нет. Скорпионс. Если это можно роком. Ну, это Скорпионс это рок. Ну и то там несколько песен. Вот Рамштайн вообще заебись, бля. Ты вернула все подарки, отписалась в инсте. В общем, сделала всю эту хуйню, что делать все. И я оставлю тебе травмы, когда брошу тебя. Ведь ниже так искала парня, что похож на отца. И когда будешь ты подругам, то что я уебать. Попроси, чтобы они все мне перестали писать. Я с детства знал, что все девчонки любят плохих парней. Но, детка, я не плохой парень, я плохой человек. И я нормальным быть пытался, но я заебался. Я рожден уебком, недостойным любви. Извини. Последняя любовь, пепел на простынях. Бери все мои вещи, выкидывай из окна. Последняя любовь, плачешь, а мне плевать. Ты больше не поверишь никому и никогда. Ну, припев, припев пизда. Ну, короче, нормальный трек. Нормальный. Плейлист я себе его не добавлю. Не в моем вкусе, не в моем стиле. Но звучит охуенно, реально. То есть, в плане как звук, качество, припев тоже пиздатый. Вот. Ну, я думаю, нормально так соберет. Не знаю, будет ли клип. Вот. Вот на это похоже. Так, типа бит нет, но вот когда он там, соответственно, начинает зачитывать. Бухого до 7 утра. А обещал, что я всю жизнь буду любить тебя. Да щек-щек, блядь. Короче, все, нахуй. Морген у своровал трек у Гориллос. Все понятно. Да.